выступает в форме какого-то аффективных каких-то... Elle éclate dans le corps. Elle éclate dans le corps. Regardez, elle éclate dans le corps. Ага, c'est là? Elle éclate dans le corps même. Ага. Да, короче говоря, что страх не находит выражения в каких-то взволнованных рассуждениях, но он дает о себе знать внутри самого тела, еще прежде, чем будет понят, уловлен, чем будет осознан. Он говорит, например, что слова, скорее всего, слова вонзаются мне в грудь. C'est bien dit ça. C'est bien dit. Les mots s'enfoncent dans ma poitrine. C'est une belle expression. Это довольно красивое выражение. Nous, on ne le dit pas, mais on pourrait se servir de ces mots grecs pour dire l'angoisse. Можно говорить о тревоге этими греческими словами. Tout ça, c'est pour dire que ces phénomènes physiques, важно, что этот физический феномен, qui nous paraissent être des phénomènes qui sont présentés ou qui nous paraissent être des phénomènes physiologiques. Который кажется нам таким физиологическим явлением, ne comportent en fait rien de naturel. Но на самом деле ничего природного в нем, собственно, нет. Il s'agit en fait, dans l'angoisse, d'un corps qui est en prise directe, sur lequel les signifiants sont en prise directe, qui est pris par le signifiant. Когда мы встречаемся, речь идет, когда мы говорим о тревоге, о переживании, в котором означающее непосредственно входит непосредственное соприкосновение с телом. C'est ce qui fait de l'angoisse une expérience si singulière. Что и делает его таким необычным переживанием, ни на что не похожим. C'est-à-dire que, au fond, tout l'écran imaginaire est évacué. То есть все воображаемые картины мира, в которых мы живем, они исчезают. Qu'est-ce qui peut bien affecter ainsi le sujet sous cette forme? Что же может, собственно, субъект в такой форме аффектировать? La réponse de Lacan, vous la connaissez. Вы знаете ответ Лакана? C'est le danger, c'est le désir de l'autre. Это желание другого. Именно оно и является этой опасностью. Et l'angoisse face au désir de l'autre, Lacan dit que c'est un effet immédiat et indialectisable. И этот эффект, он является непосредственным и не диалектизируется. Et c'est ça qui fait que l'angoisse est un affect qui ne trompe pas. Именно поэтому это эффект, который не обманывает. On va essayer de comprendre pourquoi Lacan dit ça. Pourquoi il dit que l'angoisse est un affect qui ne trompe pas. Попробуем понять, почему Лакан говорит, что это эффект, который не обманывает. La rencontre avec le désir de l'autre, Вот эта встреча с желанием другого dans l'angoisse, в тревоге, в состоянии тревоги, signe un moment où je ne peux pas, знаменует момент, когда я не могу, je ne peux pas me défiler, je ne peux pas m'enfuir, je ne peux pas me cacher. Когда я не могу куда-то убежать, скрыться, спрятаться. Je suis comme la petite Jeanne sous le regard du loup. Я нахожусь, как маленькая Жанна, под взглядом волка. L'autre dont nous parlons, И другое, о котором мы говорим, c'est comme le loup de Jeanne. это как вот этот волк. Он как этот волк. C'est notre peluche habituelle dans la journée. Это то, что днем предстает на форме нашей любимой игрушки. C'est l'ensemble de ce que
de ce qui s'est accumulé pour nous et qui fait notre matelas signifiant dans lequel nous évoluons, dans lequel notre existence évolue. Nous verrons. Это те означающие, те, которые накопились и в которых мы в течение дня, в которых мы развиваемся. Et soudain, И вдруг неожиданно toute cette dimension qui fait la tapisserie de notre existence, все измерение, которое было своего рода вот этим ковром, ковром нашего существования, на фоне которого оно разыгрывалось, se transforme en loup qui nous regarde et qui va nous dévorer. неожиданно превращается в волка, который глядит на нас и готов нас сожрать. Le désir de l'autre, c'est ça. Вот это и есть желание другого. C'est une volonté obscure qui pèse sur nous. Это некая темная воля, которая нависла над нами, Nous ne savons pas ce que c'est, ce que ça veut, о которой мы не знаем, что это такое и чего она хочет. mais nous avons dans l'angoisse la certitude que ça nous vise. Но, испытывая тревогу, мы уверены, что она обращена к нам. C'est paradoxal. C'est paradoxal. И это парадоксально. La certitude que ça nous vise, et pourtant on ne sait pas ce que ça nous veut. С одной стороны, мы уверены, что эта воля направлена на нас, а с другой стороны, мы не знаем, чего она хочет. Donc, pour considérer que l'angoisse est un affect qui ne trompe pas, Поэтому, чтобы понять, почему тревога – это аффект, который не обманывает, il y a un pas à faire. нам нужно сделать еще один шаг. Le pas à faire, c'est de considérer que ce désir étrange qui pèse sur nous, Для этого нужно понять, что это странное желание, которое нависло над нами c'est notre désir. и тяготит нас, это желание наше собственное. Il ne vient